Привычно для нас люди появился в 18 веке. Его считают считается англичанин Филипп Ахти. Именно он опытный путем определил, что для лошадей очень удобно бежать в полном галопе по кругу диаметра 13 метров. Именно такой диаметр арены до сих пор существует в всех цирках мира. И что ты там сняла? Кушать? Грызет ребенок. Дашка только, то она такая маленькая. Любляна, в прошлом отрезке... Симпатяга такая. великому архитектору И что, все молчат? <связывается> <связывается> Малька, того все риски? любуются. Смотри, на физиономию пойдешь почему чему юристу. Ну прям. Что прям? Ну вот это самое толщина. Снимается это подушка. Она спала пару раз, но у нее сейчас вот так пещерка. Она так гордо туда уходит. Это твои сестрички. <свист> <свист> о, <свист> да, колбасимся. Брюшка, брюшка, почухай. О, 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 о,